Всім привіт! Мене звати Віка. Півтора роки назад я переїхала до Торонто та на своєму ютуб каналі ділилась досвідом своєї еміграції. Але в мене виникла ідея ділитись не лише свої історії, а й досвідом інших дівчат. Тому вітаю в моїй новій рубриці і ходімо в гості до першої дівчинки. Привіт! Привітіки! Я тут у гості. Проході. располагайся. Покажешь свою квартиру. Ну, будем, будем рассказывать, показывать. Я Сейчас сделаю вечер твой первый Ручки. раз. Ручки. Ой, дякую, я сразу, кажется, ты приедешь. Сразу, сразу, расходи, проходи, располагайся. У меня тут сразу на всю, на всю студию кровать, для того, чтобы было удобно всем. сразу, жарко. да, видосики. Что, но ну, если мини-экскурсию показывать, то с самого топового пойдем покажу тебе сразу. Вау! Да. Это прям центр-центр Торонто. Да, самый-самый центр. У меня здесь я очень рада тому, что у меня спереди никто ничего не застроит. У меня здесь великолепный вид, у меня есть только констракшены -то с правой и с левой стороны. Поэтому, в принципе, я наслаждаюсь всем всем краеведом тут небольшая кухонька у меня, совсем все совсем уютно, не, не прям так много, но для одного человека вообще мне хватает, все рядышком, все комфортно. Кухонная зона, зона сразу обеденная зона, сразу спальная, так чтобы среди ночи, когда ты просыпаешься, и тебе хочется покушать, слишком большое расстояние не проходило. Самая любимая моя зона, это вообще Моя это моя любовь, я собирала просто эту полку очень долго, трепетно и прям вообще здесь... Здесь собрана вся моя любовь. Это гарно. Да. Можно покажется твою свечку? Да, конечно, раз. конечно. Есть у меня еще небольшие такие зоны. Это гардеробная. Здесь тоже так не особо прям очень много места. Там внутри тоже все вещи. Ну и небольшая ванная. Можешь может, что тоже ну, зайти показать, она небольшая, но она тоже уютная, с зеркалами, совсем на свете, в общем, все, все удобненько, все рядышком. Ну, дуже уютная квартира, прям дуже странно, что в студии еще и крамо это очень да, редкость. Да, это и... очень удобно, очень практично, но при этом, при всем, у меня все равно здесь полностью шкаф, он полностью весь заполнен, не буду открывать, потому ну, что там очень много срача. Располагайся, будем дальше с тобой... Дельше будемо з тобою комунікувати і буду розказувати про жизнь в Торонто. Так, ну що, давай. розпочнемо, напевно з самого цікавого це стін на оренду, тому що в Торонто, як я знаю, дуже дороге житло, і розкажи, будь ласка, за скільки ти орендуєш, скільки коштує твоя студія на місяць, і за що ти платиш за комунальні, що входить і що входить взагалі в оренду? Ой, я обожаю свою квартиру за то, что мне платить нужно только раз в месяц определенную сумму, в которую включено уже все. Мне не нужно отдельно платить за воду, мне не нужно платить отдельно за свет и так далее. Хотя привычка со светом у меня осталась. Я ее всегда везде использую. Я выключаю везде свет. Выхожу, прихожу, все светильники, все выключаю. Я плачу 200 за свою квартиру. 2095 долларов у меня ежемесячная плата. Это уже все разом, Да. У меня ничего больше не, не добавляется. Единственное, что если ты хочешь паркинг, паркинг место у меня в доме стоит 200 долларов ежемесячно. Но это можно договариваться с офис хом, ты просто на какое-то время себе можешь арендовать место, можешь отменить, в общем, это все. Вот. у меня нет стиралки в квартире, у меня нет сушки, поэтому у нас это все в бейсменде. И тебя да. этот колоплата? Да. А, 3,50 у меня 3 доллара у меня стоит стирка, 3,50 у меня стоит сушка. Я стираю, в принципе, раз в неделю я загружаю себе все-все-все. А на стирку у меня уходит, ну, я подсчитывала около 100 долларов в месяц. Но это опять-таки приблизительно 100 долларов, это если там зимний какой-то период, ты не супер-мега, там часто стираешь и так далее, а если вот как летом. Сейчас у меня порядка 150-170 долларов уходит Мне не очень комфортно, потому что я каждый раз, когда спущу, спускаюсь в бейсмент Я просматриваю каждую стиралку, я протираю ее перед тем, как... Серьезно, я ее протираю, просматриваю Потому что ты не знаешь, у нас очень много людей с животными в доме Я не знаю, что до тебя стирал Это, конечно, очень сильно некомфортно Но в старых билдингах плюс-минус Везде, так, Поэтому... А питання з приводу комунального. Я просто вперше чую, щоб не подивила окремо комунальну заходну вартість, ти знімаєш від власника, чи тут дом весь під оренду. Да, дом весь під оренду. Тому що я підписувала договор свій в офісі, хом офісу, тобто я не знаю владельця квартири. Прикольно. Я просто вперше чую, щоб комуналі взагалі не платили. В когось входить отоплення, в когось ходить вода, але все одно якісь там. Юдея здесь, по-моему — Да-да-да, Нет у нас такого. So, Мне очень повезло с этим, потому что как с тем, как я нашла эту квартиру, потому что до этого я снимала в этом же доме просто другую квартиру. Сейчас мы расск Я сейчас расскажу об этом. А, вот. И мне не пришлось давать никаких э, дополнительных документов, потому что когда я въезжала первый раз в эту квартиру, я уже предоставляла нам свой кредит скоро. Предо... Просто цикаво, это прямо это питание. Да. За да. какие документы тебе нужно было подать, чтобы арендовать квартиру? Потому что без лишних и когда ты приезжаешь в Торонто, просто нереально снятое житло. Как ты с ним сеткнулась? Взагалі, давай начнем с того, что сама, или с кем, или как ты приехала в Торон, как налажилась? О, это очень интересная история. В общем, я приехала сюда с подругой, на тот момент с лучшей подругой. Мы очень спонтанно приехали сюда, потому что это не было как бы заздалогить запланированная какая-то поездка. Просто в какой-то момент мы жили в Варшаве, и в какой-то момент я пришла с работы. Она такая, а поехали в Торонто, я такая, поехали. И все, и вот так вот мы ощутились. Причем... Мы когда летели, нам перенесли рейс, мы еще на сутки остались в Варшаве. Ну, в общем, это было такое, ты знаешь, он начался с такого какого-то конфьюза, потому что такое вроде бы уже все на чемоданах, все классно, и такой тебе переносят рейс. И мы такие, я такая поворачиваюсь и говорю, может это не судьба просто, у меня уже такое все, может быть это знак, может быть... И подружка тогда говорит, нет, нет, и что, все, мы завтра, мы улетим, в любой момент вообще. Мы когда прилетели, на тот, я не знаю уже как сейчас, но на тот момент действовала программа вот эта кое, в которой предоставлялось жилье, нам очень быстро, уже нету, да, нам повезло с этим, потому что мы, наверное, буквально минут 30 подождали, мы прилетели, но мы были не в первом терминале, который главный, а мы сразу поехали на э, третий терминал. Да, лайфхак сказали, да, что нужно не в основном ждать, а на другой терминал мы поехали туда и нам буквально вот за 30 минут нам дали карточки, нас заселили в отель, в отель заселили в Миссисаге на две недели, вот мы там прожили, все это время благополучно сделали все документы. Вот и э, нам очень повезло, потому что у моей подруги э, были здесь знакомые, которые помогли нам э, немножечко перекантоваться. То есть они предоставили нам э, место у них в квартире. Мы еще буквально, наверное, месяц, даже чуть меньше месяца мы прожили в этой квартире. Мне лично повезло с работой, потому что как только мы переехали с Миссисаги уже в Торонто, я начала просто чекать везде все телеграм-каналы, все фейсбук-группы, все-все-все. И в какой-то момент мне выскакивает, я флорист вообще, это моя душа, да. да. Мне выскакивает объявление о том, что требуется флорист. И мне параллельно, в эту же секунду, как только это объявление выскакивает, мне еще несколько знакомых уже, которые, с которыми мы разнакомились, которые летели сюда с нами, они точно так же подписались на эти группы. Они мне скидывают это объявление, Алина, давай, я давай. Посыпала, бью, я сидела в t t t группе да, сидела. Ну, мне часто повезло. Да. Ну, вот, э, и все, и я написала туда. Меня на следующий день э, записали на интервью. И все, и я так вышла на работу. Мы прилетели 28 марта, а 9 апреля я уже стала работать. Что вот, это? Очень быстро. Ну, месяц жила в Мессисазе. Э, две делаешь? недели. Две недели мы прожили. Вот как раз эти первые mm -hmm. две недели мы прожили. В Мессисаге только приехали сюда буквально там пару дней, и все, я нашла работу. С той квартиры еще ездила в центр сюда на работу, а потом мы начали искать, это был где-то май месяц, мы начали искать квартиру где-то ближе в центре, чтобы мне было удобно добираться до работы, потому что с той квартиры далековато нужно было ехать. Вот, и чисто случайно на Фейсбуке увидели. Объявление, что сдается квартира в этом доме, но она сдается не на постоянной основе, а на 4 месяца, так как ребята, которые там жили, они просто они закончили учебу, и они уехали к родителям. И для того, чтобы не простаивала квартира, чтобы не терять деньги и так далее, они просто сдавали на 4 месяца эту квартиру. Тут нужно вставить, что в Тронто не можно просто так съехать из квартиры, вы подписываете договор на год оренды, и вы маете прожить год. Если раптом осталось обставлено, что вы уезжаете раньше, то вам нужно было найти кого-то на свое место, или платить за эти месяцы оренды. Да, и мы подписали с ними субаренду, и заехали в эту квартиру на 4 месяца. Я подписывалась в аренду. С меня потребовали только мой заработок. Потребовали с меня документ с работы официально, что я официально здесь трудоустроена. Это да, это я уже работала. Что? Да и все, в принципе. Этот скор я уже им показывала, когда въезжала в эту квартиру. Это единственный э, нюанс, который появился до. Угу. То есть я точно так же еще раз взяла документы с работы, точно так же, просто единственное, когда мы в ту квартиру заезжали, мы заезжали вдвоем, и мне было достаточно показать какого-то официального трудоустройства и финансового дохода. А когда я сюда уже заезжала, моего финансового официального дохода недостаточно было. Поэтому я бы оказала еще доп заработки для того, чтобы они удостоверились, что я могу, я вытяну эту квартиру сама. Вот. Ну і все, це все з документами, що мені потрібно було. Мене часто дівчата запитують, які приїжджають в Торонто, По перше, чи страшно приїжджати самі, і по-друге, скільки грошей потрібно на там перші місці життя. Понятно, що це питання дуже така абстрактна, тому що для кожного це сума різна. Ну от від якої суми, тому що я знаю історії хлопців, які приїжджали з 200 доларами в кармані, але від дівчатки історії не чула. От як дівці не все ти можеш порадити. Така така мінімальна сума для життя в Торонто потрібно. Ой, это очень <laughs> интересный вопрос. Ну, минимальная сумма. Когда я приехала, что касаемо меня, у меня было полторы тысячи долларов с собой в кармане. То есть это та сумма, на которую, ну, знаешь, которая... которая я могла на первое время закрыть свои потребности. Естественно, у меня была большая сумма на прозапас. Но это, это знаешь, это типа отдельно угу. вот те, которые... Кто... Те, те, на какие-то молоко, что разруховывали. Да, те, на те, которые я могла э, рассчитывать, это вот было полторы тысячи долларов. И вы, ну, ты вы вепотек... Ну, зараз какой съешь вы когда приезжаешь с титрой, то Еще сохранились, да? А, и все напоминали, что до конца лыг лыбня... Если не, не знаю точно, то мама до конца летней выдают выдаётся кошто. Немаю без кошто житла, а эти 3000 долларов дорослого доросло выдаём. Да, нам выплатили эти 3000 долларов. Они, они сразу буквально там в первые несколько дней нам пришли, потому что мы оформили в банках э, аккаунты, сделали кредитку сразу, что немаловажно. Э, ну да, вот эти 3000 нам выплатили, но я не могу сказать, что это прям сразу как-то на что-то ну, тратилось, это просто вот на жизнь, на проблему. Мне кажется, это помогает арендовать первое то потому что ты знаешь, не только за первый месяц, а и за остальные заплатят, это как раз это помогает за остальные месяцы прекратить, так сказать. Кстати, перед тем, как сюда лететь. Вообще я ничего не знала про Торонто. Я так Абсолютно. Знаю. Я за это питание, чему сама Торонто. Не знаю, я не знаю. Я, э, получилось так, что у меня девочка моя знакомая, мы учились вместе в колледже, э, еще в Харькове. Она переехала в Ванкувер, но она переехала еще задолго до, она лет шесть уже в Ванкувере живет. И я вот с ней общалась, говорю, Жень, расскажи мне, как, а что? Она мне говорила, Алина, ничего хорошего. Ничего хорошего. Первое мое впечатление, когда мы приехали сюда и пошли с ней вдвоем гулять просто по центру, мне так сильно нравилась вот эта вот массивность этого города, вот эти все застройки, вот так вот ходила. И я по сегодняшний день также хожу. Це круто. А от ти прожила в Торонто вже трішки більше року, майже півтора Полтора року, да. І як твої враження? Ну, взагалі, чи бачите себе тут в майбутньому, чи от зараз ти на своєму місці, чи хочеться щось далі змінювати? А в будущем я хочу залишатися здесь, я хочу подаватися на піар, я хочу робити документи. Давайте про поговоримо про твою улюблену справу. Про флористику, наскільки я знаю, ти тих тут окремо маєш магазин і окремо займаєшся флористикою. Два про це трішки розповімо, можливо комусь для дусі буде цікаво і хтось стане твоїм клієнтом. Я працюю на фулл-тайм світочному магазині. Є у мене дополнительний онлайн мой магазин, который я сейчас розвиваю. Поэтому если э, есть желание послания вашему видео в или <свят> а, а, он, в Спасибо. Есть онлайн доставки, есть в онлайн-магазине есть доставки, есть пикапы, все это находится в центре, поэтому будет очень удобно, комфортно. Я на связи 24 на 7 всегда. А, Отвечаю на трех языках. Польский, украинский, английский. Планирую вот в ближайшее время еще запускать курсы. Хотіла якраз за це запитати, тому що я бачу, наскільки ти гориш своєю справою. і валіни дуже гарно букетими. Тут фотографії якісь прикріпимо, і ти прям гориш свої справою. Мені здається, що багато є дівчат, які переїхали, по-перше, до Торонто, хотіли освоїти якусь нову професію. І саме флористика це така дуже жіночна і цікава професія. Тому коли в курси? Курс я планую запустити вже та осінню. На данный момент мы прорабатываем еще некоторые нюансы и детали, потому что для того, чтобы заниматься онлайн, мне нужно еще узнать некоторые моменты по доставке цветов и так далее, потому что это немножечко объемно. И офлайн у нас обязательно будут занятия, это будет несколько часов, два раза в неделю, и этот курс будет длиться порядка двух недель, то есть будут собираться группы небольшие, точно так же, как и индивидуальные занятия будут, поэтому это все будет обсуждаться уже а, ближе. Классно, ну, слишком осталось. Да, уже совсем чуть-чуть. Я хочу тебе подякувать за это интервью, мне кажется, что она такая достаточно цікава и дуже щера. И если подсумевать это все, какую одну пораду ты можешь дать девчатам, которые собира... хотят приехать, но боятся? Совет наверное он будет ну, он покажется таким простым но не бояться не бояться своих желаний если ты хочешь перед тобой твои двери всегда будут открыты если ты пытаешься что-то делаешь это ну, всегда получится да да никогда твои двери никогда для тебя не будут закрыты если здесь твое место твое время это для тебя просто пользуйся этим. Класс, друзья. Спасибо.